Если говорить о функциях современных каминов, то это две функции. Первая – это отопительная. Она зависит от технологий, по которым сделана топка, от системы подачи воздуха и регулирования, и от материалов, из которых сделана топка. Соответственно, чугунные печи больше подходят для отопления, стальные, как правило, больше для красоты огня. Но все зависит от конкретной модели, поэтому уточняйте у специалистов. Если говорить о декоративной функции, первое, на что вы обращаете внимание, это внешний вид. Но внешность бывает обманчива. Часто бывает так, что красивые винтажные печки горят не очень красиво и имеют маленькое стекло. Если вы хотите наслаждаться именно красотой огня, тут тоже лучше обращаться к специалистам, и они вам расскажут о технических нюансах горения и о том, какие печки горят чище, регулируются лучше и пламя в них объемнее.